поднялись выше по ущелью. То есть я не знаю, что происходит вот в других локациях. Но вот в одном ущелье поднимаемся, и уже вот вторая вот эта вот связка молодых срубленных тинчанских елей. То есть, опять же, без всяких обозначений, абсолютно здоровый товарный лес. Уже вот вторая такая вязанка. И это только одно ущелье. Я не знаю, что опять же в других местах творится. Так что просим, опять же, природоохранные министерства, ведомства дать комментарий по этому поводу. Разрешается ли вот такое? То есть ели молодые абсолютно, здоровые. И зачем здесь вот происходит подобная массовая вырубка? Ну, как бы, если, я говорю, так все будет, то через несколько десятилетий леса здесь просто не останется.